С лирической нотки хочется начать работу с прекрасных стихов э, Есенина. Вот. Не дружи, милый друг, и не ахай, и жизнь держи, как коня за узду. Посылай всех и каждого нахуй, чтоб тебя не послали в пизду. Вот такой девиз у меня, наверное, будет сегодня. Или вообще, не знаю, пока не определился. Потому что не выспался, как обычно. Вот. Но мысль вот такая имеется уже в голове. Что нам, кого победить, когда можно просто послать нахуй. Вот и все.